Еще одна хорошая новость для жителей дома по переулку Комарова 9, который расположен в микрорайоне Мобиль. По ЖКХ совместно с поселковым советом смогли найти средства на новые энергосберегающие стеклопакеты, которые заменят старые оконные рамы, стоявшие в подъездах еще со времен постройки дома. Обсудить другие проблемы жителей дома, а также посмотреть за ходом работ, приезжал председатель Песочинского поселкового совета Александр Владимирович Чернобай. За последние э, два месяца у нас э, в нашем доме про, произошли большие перемены. Во-первых, э, у нас во всех подъездах теперь есть горячая вода. Запитка сделана по трем подъездам: три первых и три, вторых, э, три последние подъезды Люди э, пятого-шестого подъезда не могли пользоваться водой, потому что она до них не, доходи, не доходила. Сейчас э, довольные не, вот еще и сегодня в нашем четвертом подъезде ставят окна на лестничных площадках. Это будет тепло в доме. На протяжении четырех месяцев у нас не работал лифт в нашем подъезде. Так получалось, что украли катушки. Сначала одну, потом вторую. Сейчас лифт у нас работает. Вот. Спасибо большое. Главе нашего поселкового совета и нашему домоуправлению, нашему ЖКХ. Я думаю, что по полмере поступления всего ну, всех вопросов, я думаю, мы будем решать их с этими органами. Благодаря четкому взаимодействию КП Песочинского ПЖКХ с руководством Песочинского поселкового совета в 2014 году мы смогли провести значительную работу по ремонту жилищного фонда, а именно ремонт крови, замену тепловых сетей, а также холодное и горячее водоснабжение. Были произведены замена старых деревянных рам, на энергосберегающие стеклопакеты. Также в 2014 году большое внимание было уделено благоустройству жилфонда. Были установлены детские площадки, а для желающих заниматься спортом с словом Бару был создан небольшой спортивный городок. В течение года велась постоянная работа по озеленению микрорайона Мобиль. Были закуплены и высажены цветы, а также порядка 50 деревьев. Все это мы смогли сделать при финансовой поддержке Песочинского поселкового совета. Несмотря на тяжелое положение в стране, КП Песочинская по ЖКХ совместно с руководством Песочинского поселкового совета смогли найти возможность не повышать тариф на квартплату, а также не повышать тариф на вывоз мусора с частного сектора.